Вот. Чувствуешь? Вот так надо. Так, давай посмотрим, что там у тебя получилось. Ну, молодец. Теперь вот дырочки в серединке не надо делать. Теперь вот этими местами плоскость. Не низ, не вверх. Подожди. Плоскость. Вот так. Обнимаешь и начинаешь сдавливать друг дружки ручки. Можешь положить на коленочки локти или на кожу круга. Нет, между ними глина какая. Вот смотри. Не, давай покажу еще раз. Вот так. Вот эти места, видишь здесь? Вот так правильно. И дави друг дружку, прям сдавливай. Молодец, глину поднимать не надо, отрывать, а то ты ее в итоге оторвешь. Просто сдавливай между собой. Молодец. Кашу-то ел утром? Мало, наверное, давай. Пальчики закрыли. Все кругленькое по форме. Кругленькое крутится и пальчики кругленькие. Давай, дави. Ну давай, сейчас помогу, отдохну чуть-чуть. А ты опускай. Убирай все эти щели, а то сейчас глина полезет. И вниз дави большими пальцами вниз. Тихо. Бойся, не удержу просто. Раскрутила. Вот эти ножки самые опасные. Еще чуть-чуть надавишь и слетит кусок глины. Опускай. Старайся ручки крепко. Вот что такое крутить на гончарном круге? Как руки — это шаблончик. Какой шаблончик поставили, то и выкрутится. У меня просто тоже там есть круг. Ну тогда давай его самое крепче. Ты бывалый уже человечек. Молодец.